Касатки окружили белую медведицу и ее детеныша на маленькой льдине. Казалось, у них не было ни единого шанса. Огромные хищники уже начали раскачивать лед. Ледяная вода захлестывала края, и еще несколько минут, и мать с детенышем могли оказаться в смертельной ловушке. Казалось, их гибель неизбежна, но то, что медведица сделала дальше, поразило даже опытных исследователей. Лед тихо трещал под порывами арктического ветра. Белая медведица медленно шла по краю огромной льдины. Рядом с ней неуклюже семенил ее маленький детеныш, иногда поскальзываясь на гладком льду. Для него этот мир был новым и опасным, но рядом с матерью он чувствовал себя в безопасности. Медведица остановилась и подняла голову. Холодный воздух был наполнен запахом моря. Она внимательно прислушалась. И вдруг вода рядом с льдиной ожила. Черный плавник прорезал темную поверхность. Потом второй. Это были касатки. Огромные хищники медленно двигались вокруг льдины. Их гладкие спины появлялись на поверхности и снова исчезали в холодной воде. Они кружили все ближе. Медведица сразу почувствовала опасность. Она подтолкнула медвежонка носом к середине льдины и сама подошла к краю. Касатки охотились стаей и действовали очень слаженно. Одна из них резко ударила хвостом по воде. Волна прокатилась по льдине. Медвежонок испуганно пискнул и прижался к матери. Медведица громко зарычала и поднялась на задние лапы, пытаясь отпугнуть хищников. Но касатки уже начали охоту. Они по очереди разгонялись и били хвостами по воде, создавая сильные волны. Льдина начала опасно раскачиваться. Медвежонок подскользнулся и едва не съехал в ледяную воду. Медведица мгновенно подскочила и схватила его зубами за шкуру на загривке, удержав на льду. Но следующая волна оказалась еще сильнее. Льдина резко накренилась, и медведица сорвалась в воду. Ледяное море сомкнулось вокруг нее. В воде сразу появились темные силуэты касаток. Они начали быстро кружить рядом. У медведицы почти не было шансов. Но она отчаянно рванулась к льдине. Огромная касатка пронеслась совсем рядом, и волна снова перевернула лед. Медвежонок жалобно запищал. Медведица, почти теряя силы от холода, сумела зацепиться когтями за край льдины. Несколько секунд она боролась с водой и волнами. И, наконец, выбралась обратно. Она тяжело дышала. Ее шерсть была мокрая и покрытой льдом. Касатки продолжали кружить. Они снова ударили хвостами по воде. Льдина начала дрейфовать к открытому морю, где медведице было бы намного труднее спастись. Медведица понимала, если она останется здесь, касатки могут перевернуть лед окончательно. И тогда она сделала то, что спасло им жизнь. Она осторожно схватила медвежонка зубами за загривок и, выбрав момент между волнами, прыгнула в воду. Холод обжег тело, но медведица мощно работала лапами. Она плыла изо всех сил, держа детеныша над водой. Касатки попытались приблизиться, но медведица резко меняла направление и плыла к широкой полосе плотного льда впереди. Это была гонка за выживание. Через долгие секунды она наконец добралась до большого ледяного поля. Собрав последние силы, медведица выбралась на лед и осторожно подняла детеныша. Медвежонок прижался к ней. Касатки еще некоторое время плавали у края льда, но нападать больше не стали. Постепенно их черные плавники исчезли в холодной воде. Медведица долго лежала на льду, тяжело дыша. Она была на грани сил, но ее детеныш был рядом. Через некоторое время она медленно поднялась. Медвежонок сразу пошел за ней, стараясь держаться как можно ближе. В суровой Арктике каждый день – это борьба за жизнь. И в тот день медведица едва не погибла. Но материнский инстинкт оказался сильнее страха, холода и даже океанских хищников.